Друзі, вітаю на «Українській правді». Далі будемо говорити про події, які розгортаються Дагестані також будемо говорити про резонансний фільм, який вийшов щодо, Розан... щодо Рамзана Кадирова ще минулого тижня. Отже, спочатку про Дагестан напередодні в республіці Дагестан сталася серія нападів на православні храми та синагоги. За попереднім даними внаслідок атаки та перестрілок з силовиками загинуло 19 осіб, 15 правоохоронців та четверо цивільних. Силовики ліквідували п'ятьох нападників. Їхні особи встановлено. Атаки розслідуються як терористичний акт. І важливо зазначити, що північно-кавказьке відділення ісламської держави Віла кавказ могло здійснити атаки на церкву, синагоги та правоохоронні структури в Республіці Дагестан. Принаймні про це свідчать висновки інституту вивчення війни. Ну і також поговоримо про розслідування російського видання. Проект, яке проволо світло на раніше невідомі факти з біографії Рамзана Кадирова, зокрема про гарем, стосунки з неповнолітніми та причетність. До політичних вбивств в Росії про все це далі детально говоримо з Ахмедом Закаєвим, голова уряду Чеченської Республіки Ічкерія в екзилі. Вітаю вас, як ви сьогодні бачите події в Дагестані і чомусь так. Якось одразу депутат від Держдуми Гаджиїв заявив про причетність України. Ну і водночас, треба зазначити, що Дмитрій Рагозін з ним не погодився так, ми за всіми цими процесами. наблюдаем уже 30 лет. И мы имеем опыт, и мы знаем почерк, мы знаем, кто стоит и как проводится, и с какой целью проводится такого рода акции. Теракты – это основа правления. Теракты, война, насилие, вот на этой волне Путин пришел к власти в России. И все эти почти лет, 30 лет, используя эти методы, он остается у власти. И сегодня на фоне того, что идет в Украине, и на фоне того, как мир реагирует на Россию в связи с войной, из агрессии в Украине, в связи с преступлениями, которые Россия совершает, Путину и сегодняшним пропагандистам снова стало необходимо выработать что-то такое, создать снова общего врага в лице исламского терроризма, исламского экстремизма. Это то, чего пугает сегодня Западное сообщество. И Путин, в первую очередь, становясь или представляясь жертвой вот этих атак исламистов, там, радикалов, террористов, хоть хочет снова заручиться или заручиться поддержкой остального мира. Думаю, что мир сегодня очень хорошо осознал, кто такой Путин, какие методы они использовали и кто может стоять за всеми этими терактами, потому что у мира, у тех, кто отслеживал ситуацию в России, на Кавказе, у них есть уже четкое видение. Вот 1999 год, в Москве, Волгодонске, Буйнакске, неопровержимые доказанные факты, что за этими терактами, в жертву которых они принесли собственных граждан, стояли российские спецслужбы. Нордос, 2002 год. Я просто перечислю такие громкие теракты, которые проходили. За, эти, за этой акцией стояли российские спецслужбы. Это уже доказанные факты. И с какой целью и для чего это было сделано? Вы знаете, после каждого теракта в России происходили какие-то так называемые политические реформы, изменения. После начала После взрыва домов в Москве, в Волгодонске, Буйнакске Путин озвучил начало второй русско-чеченской войны, сказав, что нужно навести порядок и замочить всех чеченцев в сортире. После Норд-Оста 2002 года Путин свернул все те демократические э, сегменты, которые зарождались. И самое главное, он свернул работу свободной прессы, независимой прессы. Все было взято под контроль. 2004 год, страшная трагедия в Беслане, убийство детей. После этого теракта Путин отменил региональные выборы и закончил этап установления вертикали власти по путински. Вот все эти моменты, о которых мы сейчас упомянули, они уже имеют доказательную базу, что за этими стояли российские спецслужбы. Mm. Mm. Вот до Страсбургского суда рассматривал эти вопросы и иски жертв этих терактов. И поэтому я не удивляюсь тому, что то, что сегодня происходит в Дагестане, именно в тот момент, когда Путину снова необходимо заручиться поддержкой, Що за цими акціями стоять російські спецслужби. Далі поговоримо про фільм російського видання Проєкт щодо злочинів Рамзана Кадирова. Моє особисте враження, я там нічого нового не побачив і не почув. Лише певні деталі та подробиці ну, вже відомих фактів. Чи дивились ви, які враження власне у вас? О, коли я увідав там стільки було просмотрів за яке-то коротке час, я просто посчитав необхідним. просмотреть. Я его буквально, в буквальном смысле 5-10 минут я его просмотрел. Все эпизоды, все картинки, они, вы совершенно правильно говорите, ничего нового в этом фильме, ну, относительно Кадырова, ничего нового не было. Но этот фильм был не про Кадырова. Этот фильм был античеченский. Моральный урод Кадыров, кто он из себя представляет и кто он такой, нет ни одного эпизода из того, что собрано вот в этот так называемый проект или фильм против Кадырова. Нету ни одного эпизода, который нам не был знаком ранее. Раньше ну, все эти моменты мы все знали. Но самое главное, самое главное в этом фильме, это подается как чеченская ментальность, как а, чеченский народ. И все эти действующие лица, которых там тысячи и тысячи, которые вокруг Кадырова обслуживают его, и все его преступления и акции, преступные акции поддерживаются. Но главное нет, откуда и когда это началось. Откуда и когда это началось? Это началось из-за агрессии, российской агрессии. Они создали, создали сегодняшнюю Чечню вместе с Кадыровым. Это их творение. Это э, то, что мы видели, и то, что они прописали, как чеченский какой-то феномен, а это на самом деле зеркальное отражение российской сути и, и того, что происходит в России. Относительно моральной стороны, морально-нравственных аспектов сегодняшних российских э, недолюдей люди, которые сегодня приветствуют и поддерживают убийства, массовые убийства. И в Украине они поддерживали массовые убийства на территории Чечни. Они же сегодня даже заявляют о том, что а, они стояли вместе, что московские, что вот те, которые на Западе находятся, которые говорят, да, мы вооружали ОМОН, да, мы обеспечивали а, российскую армию, но мы это делали, потому что это были наши. И вот 20 с лишним лет было вложено уйма денег, средств, были принесены в жертвы тысячи, сотни тысяч людей с тем, чтобы вот создать такую картину и вот создать вот такой имидж чеченцев и чеченского народа. Ну, я к этому отношусь, еще раз подчеркну, не как фильм про Кадырова, а как античеченский проект с тем, чтобы сегодня еще раз показать всему миру, вот с кем Россия имела дело все эти века, пока она находилась в конфронтации. Поэтому задача Кадырова демонстрация лояльности Путину. Основная задача Кадырова это было разрушить многовековые устои чеченских традиций, обычаи чем и Кадыров занимается и за что ему платит миллиарды? Знаете, каждый день, говорю уже сколько лет, каждый день Россия перечисляет Кадыру миллиард с лишним рублей каждый день. Это ему дается для того, чтобы вот он создавал этот имидж, имидж, который сегодня, а он представляет выступая как лидер чеченской нации, есть такая есть такое поговорка, да, или что каждый народ заслуживает своего лидера. И Кадырова сегодня представляет чеченским лидером, отцом чеченского народа. Это и дают ему такую характеристику, давая ему характеристику и называя его отцом чеченского народа, это дается оценка всей нации, всему чеченскому народу. Ну, возьмите чеченцев 30 лет назад до вторжения России, до российской агрессии. Посмотрите на лица тех чеченцев, которые вышли отстоять свою свободу и независимость, которые погибали, которые погибли в этой войне и в этой схватке. И сравните их с вот с этими моральными уродами, которых воспитала Россия и Путин вокруг Кадырова. И вы тогда можете дать объективную оценку Настоящим чеченцем і колаборантам націонал предателем Манкуртом, який сьогодні окружає Кадирова, і Росія демонструє і показує їх як істинних чеченцев. Знаєте, коли мова йде про великі гроші, то є багато охочих їх отримати. Хто міг би сьогодні замінити Рамзана Кадирова? Мова про стан його здоров'я підіймалась і в цьому фільмі. Это может быть кто-то из его наибольшего точня, может быть, Дита Кадырова. В Кремле уже давно сделали ставки, и у них есть, и я поэтому даже не буду сейчас гадать, кто будет. Будет тот, кого назначат в э, Кремле. Неважно. Не абсолютно. И для общей ситуации, что, что ну, для внутричеченского фактора, для внешнего фактора, это не имеет никакой, никакой не играет никакой роли. Дело в том, что там находятся оккупационные структуры, которые охраняются и силовыми структурами, и финансово поддерживаются именно российские оккупационные структуры. А кто будет во главе вот этой структуры, главной марионеткой в руках Кремля, это в принципе не имеет никакого значения. Это имело значение в свое время, 30 лет назад, когда нужно было под российские флаги подвести как можно больше людей. Вот тогда это сработало. Сработало, потому что это имело свою предысторию. Сначала чеченцев раскололи на религиозной основе, разделив чеченцев на чистых и на, на правильных и на неправильных мусульман. На, традицион, на последователей традиционного ислама и чистого ислама. Во главе этих, этих двух течений стояли агенты ФСБ. С одной стороны стоял... Кадыров старший во главе, который тогда назывался Муфтием. С другой стороны, стояли Удугов, Умаров. И вот эта клика, которые, заручившись поддержкой, опять же, ФСБ, что им передадут власть, возглавили вот это течение. И вот расколов чеченское общество на два течения, Путину тогда, России, удалось как можно больше людей. Они сделали ставку на, тради... на последователей традиционного ислама, окончательную ставку, и предали вот эту сторону. Но они их предали, но не преследовали, а преследовали и убивали всех, кто поверил в эту идеологию. А Кадыровцу и Кадырову дали возможность привлечь наших соратников, вчерашних бойцов, которые с оружием в руках воевали против российской агрессии. Он их перетянул под российские флаги. А именно на основе вот этой идеологии исламской идеологии доказывая что ваххабизм это преступление что это антиисламское течение а вот традиционный ислам и последователи тариката что это чистое направление и многие к большому сожалению пошли под эти флаги под эти знамена Хотя тех уже, которые в начале у истоков стояли, их уже большинства и нет, или постарели, или погибли. Но главное было расколото. И вот тогда ставка на Кадырова имела огромное значение как религиозного деятеля, который противостоял ваххабистской идеологии на территории Чечни. Человек, который якобы первую войну объявил джихад, а здесь сказал, что это уже не джихад. Джихад воевать против Масхадова против тех, кто окружает Масхадова. Вот в этом ключе, да, они играли очень большую роль. Но сегодня уже, когда все абсолютно зачищено, все подавлено и все расставлено настолько жестко взято под контроль, что любая марионетка, которую объявит новым хозяином или новой, новым исполнителем, новой марионеткой, она будет исполнять эту роль. И все, ничего больше. И Кадыров, сегодня, когда Кадырову придают какое-то значение, да, это очень такая карикатурная личность, безусловно, да, а, да он, он, он предстает и то идиотом, то этим, то всяким, разного рода, разных, разных, разных лицах. И, естественно, он вызывает интерес журналистов и пытаются всегда противопоставить вот он это сделал вот он это сделал он ничего не сделал он делает только то что ему позволяет делать кремль никакой самостоятельности у этого у этой фигуры не было нет и поэтому кого бы и кем бы его не заменили не, не будет играть никакой роли но я не думаю что сегодня вот эти дети его которых сегодня путин принимает, встречает в Кремле, что они имеют какой-то шанс для того, чтобы ну, даже номинально обозначиться на место руководителя этого региона. Нет, конечно. Это тем самым они до конца связывают, которые служат этой системы, с тем, чтобы они не предали эту идею, потому что они уже вовлекли в эту преступную войну, в эти преступления, которые совершает существующий окупаційний режим, они привлекли туди своїх дітей, їхніх дітей вже привлекли. І поэтому эти будут будуть вже как бы до конца будут лояльными вот лояльними режиму, який существует в Росії. Коли дивився фільм, також звернув увагу, що багато доказів озвучених журналістів вони ведуть не прямо до самого Кадирова а до його оточення, особливо коли йде мова про політичне вбивство в Росії. На ваш погляд, прямые все-таки можно его довести? Нет, это абсолютно доказано. Это, это доказано. И самое главное, Кадырова в этом, знаете, никогда не обвинят, пока есть Путин. Потому что Кадыров выполнял заказы Путина. Убийство Анны Политковской. Она была убита в день рождения Путина, как подарок. Убийство Бориса Немцова, Настали Астамиров, все эти политические громкие убийства, которые были совершены на территории Чечни и на территории России, они были заказаны а, Путиным. Именно убийство Политковского и именно убийство Бориса Немцова, самые такие громкие, скажем так, они, а, я, я отдавал а, об этом информацию Прохорову, адвокату а, Бориса Немцова. Как и в каком году был заказан Немцов, как это происходило? 2012 год, когда начались в Москве массовые выступления против Путина и Путин собирался вернуться в Кремль в качестве президента, вот именно тогда, когда Путин с этим с Золотовым прилетели в Чечню, когда он был премьер-министром, ну, уже было понятно, что он пойдет на выборы. Вот именно тогда и дали дали поручение ликвидировать Немцова. Немцова должны были физически ликвидировать, Навального и Удальцова должны были посадить. Вот когда мы получили со своей стороны из окружения и наш источник информации нам передал, что вот Путин приехал и вот это было, мы встречались с Немцовым в Осло. Я специально через нашего почетного консула Норвегии вызвал есть Андрей Пьянковский, который вместе с Борисом Немцовым прилетел туда, и мы обсуждали эту тему. 2012 год. Вы можете задать вопрос Пьянковскому. И вот тогда мы сказали Борису Немцову, что вот готовится вот такая провокация. Они сначала нам не поверили, но буквально на второй день, на следующий день Борис позвонил мне и сказал, Ахмед Халидович, вы совершенно правы, Путин только что подтвердил то, что он дал заявку. А что произошло? Оказывается, тот день Путин, выступая на предвыборной какой-то встрече с, из, со своими избирателями, сказал, что у них есть информация, что на Западе готовит сакральную жертву, а, подыскивают сакральную жертву с тем, чтобы в последующем а, обвинить в этом нас. И, естественно, Борис Немцов был а, умный парень, он все это понял. И, кстати, Гарри Каспаров с этого времени больше не был в России, он остался на Западе. До этого времени он находился в России, он выезжал, заезжал в Россию. А Борис Немцов остался там, пойдя, он пошел в городскую думу Нижнего Новгорода, ну, думу, областную думу Нижнего Нижнего Новгорода, по-моему, и остался. А почему 12 и 15 год? Я объясняю. Дело в том, что в 2012 году, когда Путин уже избрался, он не мог как бы допустить, чтобы ликвидировали Бориса Немцова, явного, ярого оппозиционера. Но Удальцова посадили, Навального тоже возбудили против него уголовное дело, если вы помните. Все работало. А в тот момент Путин не решился его ликвидировать. Но после 2014 года когда была аннексия Крыма, Севастополя, и Борис Немцов, уже находясь здесь, на Западе, в Украине, начал заниматься тем, что он пробивал санкции, секториальные санкции против России, и он выступил и назвал Путина военным преступником. Вот тогда дали отмашку на его ликвидацию, потому что Путин уже тогда понимал, что Запад от него отворачивается, так или иначе. И поэтому дали отмашку, и уже российские спецслужбы в 2015 году его ликвидировали. Вот об этом не пишет, не снимают. Никто об этом не пишет, да? А это уже доказанные факты. Есть, есть адвокат Немцова, он, по-моему, сейчас на Западе, Прохоров, который приезжал в Лондон, со мной встречался, и уже мы об этом, на, на эту тему мы говорили несколько раз. И они даже этот процесс включили в суд против, против России, который проходил... проходил не суд, а вот документ, который готовился шведами для, для отчетности по поводу убийства Немцова. Поэтому все эти факты имеют место, но никто это не признает, потому что главный преступник и главный заказчик всех этих политических убийств, пока он остается у власти, дальше никакого развития это не получит. Дякую вам за цю розмову. Гостем цього випуску Пелаєв був Ахмед Закаєв, голова уряду Чеченської Республіки Ічкерія Везгілі. Також закликаю вас реагувати на цю розмову в коментарях та вподобайкою під цим відео. І також не забувайте підписуватися на YouTube української правди, якщо ще цього не зробили.